Сегодня в Славянске многие люди оказались в сложной ситуации. Они установили индивидуальное отопление в своих квартирах в то время, когда это было уже запрещено законом. Эти люди воспользовались услугами частной фирмы, которая пренебрегла требованиями закона ради зарабатывания денег. За пакет документов, якобы дающий право на отключение от городских тепловых сетей и установку индивидуального отопления, люди заплатили по 30 тысяч гривен. Как утверждает начальник управления газового хозяйства, за газ Которые используются для отопления большинство из них не платит. И сегодня управление газового хозяйства начинает отключать этих людей как неплательщиков. Люди возмущены, но факт остается фактом. Установление индивидуального отопления после 6 ноября 2007 года, когда были внесены изменения в порядок отключения домов от систем центрального отопления, устанавливать системы индивидуального отопления в отдельно взятых квартирах запрещено. То есть установленные таким образом системы индивидуального индивидуальное отопление незаконно. Городская власть не имеет никакого отношения к этой ситуации, которая создалась задолго до прихода новой команды. Но мы готовы предпринять все возможные и невозможные усилия, чтобы разрешить эту проблему. Поэтому прошу всех жителей города, которые установили в своих квартирах системы индивидуального отопления после 6 ноября 2007 года, прибыть завтра, в субботу, в 9 часов утра в Большой зал исполкома для того, чтобы мы все вместе нашли выход из этой ситуации. Обязательно возьмите с собой разрешительные документы на установление системы индивидуального отопления и квитанции об оплате за весь период времени. Городская власть уже разработала свои предложения по решению этой проблемы.